Меня а, слышно ли меня? Руслан, скажи что меня слышно. Да, да, мы чуем. Мы да -да. чуем. Пан Вадим уже вырешил что еще склады, и мы закрыли. Да. Но с а нами еще есть 16 участников. Да. Мы надеялись, что все материалы участникам, потому что уже участники да, это не закрываемся. Да, э, ну я, я продолжаю витер, остался, для тех, которые остался у нас 16 а, Теперь глядите, а, а, когда мы ну, поняли, что НДС это не приговор, а его можно как-то утилизировать а, продавцу, то, соответственно, покпатирует то, соответственно, остаются вопросы с прибылью и с персональным налогообложением. И часто способ уменьшения налоговой нагрузки по налогу на прибыль идет через такой инструмент, как реорганизация. Что происходит в ходе реорганизации? Продавец говорит покупателю. Подожди немного времени, например, месяца 4. Вот это очень важный момент, потому что этого времени может не быть. И я вот все, что тебе не нравится в моей компании, выделю, точнее оставлю на старом, а выделю в новую компанию то, что тебе именно нужно. Недвижимость как актив и прибыль в качестве пассива. Например, да, или другие пассивы, которые ну, не вызывают вопросов у покупателя. То есть на новом предприятии, которое получится путем выделения через реорганизацию, останутся только те объекты, активы и пассивы, которые не вызывают вопросов, рисков и тому подобное. То есть это вариант реалистичный. Несколько раз мы такое делали, наверное, до 10. И в итоге покупатель получает все-таки корпоративные права на новую компанию, а не, собственно приобретает недвижимость. И все же а, а риски, да, которыми его пугали юристы и налоговые консультанты, остаются на старом предприятии, они там живут себе как жив. Значит, этот способ, как я уже сказал, имеет несколько подводных камней. Первое из них это время ну, если покупатель хочет, не хочет ждать 4 месяца или около того, то ну, это не срастается. Оно то ли есть, то ли нет. Во-вторых, время от времени покупатели обращают внимание на правила Гражданского кодекса Украины, которые говорит, что обязательства перед кредиторами, возникшие до реорганизации, за них отвечают и новые выделенные предприятия там, в порядке или солидарной, или субсидиарной ответственности. Вот, э, мы, как налоговые специалисты, на этот риск отвечаем: э, ну, во-первых, что смотрите, так налоговые обязательства не, не, не возникли. Ну, то есть, если бы сейчас были доначисленные налоговые обязательства, но ну, мы понимаем, что мы солидарно отвечаем. А на тех, которые там, возникнут на старом предприятии через три года, ну, наверное, выделенные предприятия отвечать не, не должны, потому что они не существовали на момент такого выделения. А, это иногда убеждает, иногда нет. Торги продолжаются. А, Если вони продолжаются, ми тогда говоримо. Следуючи. Ми можемо з цього виділеного підприємства для мінімізації податкових ризиків продати компанію, продати нерухомість. І не сплачувати ПДВ тому що це вновь створена компанія, і вона ще не пробила своїми продажами суму ПДВ, з якої починається обов'язок реєстрації. От як продасть, тоді й буде йти до податкової служби і реєструватися як платник ПДВ, але буде сплачувати податок, вже сум ще буде наданий. Ну, пропозиція така, вона, начебто, вирішує питання ПДВ, але, як я сказав раніше, ну, політик. Можливо, це і не те питання, за яке ну, потрібно боротися, воно може не, не, не вирішити питання податок на прибуток. Ну, тоді по продавець, який залишиться зі своєю цією новоствореною компанією, якось буде ну, їх вирішувати іншим чином, надувати витрати, чи що. Ну коротше кажучи, це варіант. Він від часу від часу випливає і впроваджується. А Задля зниження ризиків можна вдатися і до реорганізації і до продажу нерухомості із новоствореного підприємства, але можна і зупинитися на, на кроці, коли ми робимо виділення і продаємо корпоративні права. Ну і далі покупець сам же вирішує, чи буде він зменшувати ризики шляхом додаткового продажу без НДСУ без ПДВ. Основних засобів, ну чи його влаштовує ну, та структура, яку він отримує. У будь-якому разі реорганізація це процедура, яка має бути ретельно спланована. Бо ну ми маємо більш-меншу впевненість щодо того, коли. предположим, еще ну, реорганизуются, не а, не испытывают риска, связанных с прибылью НДС при передаче актива, но некоторые вопросы, которые лежат за рамками, это передача там отрицательных значений по ценным бумагам, или передача отрицательного значения НДС или а, передача убытков. А, есть же правила в налоговом кодексе, не больше, чем стоимость собственных активов. Они, тем не менее, не решаются позитивно в ходе реорганизации, но все же они могут быть и не настолько важными. Но на объекте продажи просто будут отсутствовать эти элементы, которые в налоговом законодательстве не дорешены. Не дорешены. Теперь мы переходим к следующим темам структурирования. Ну, допустим, мы как-то поняли, что мы продаем а, только корпоративные права бизнеса, которые нравятся покупателю, прошли стадию торгов, сколько этот бизнес стоит, какие риски, какие способы секьюритизации этих рисков. Ну и возвращаемся к вопросу продавца, как же все-таки эти корпоративные права продаты, чтобы мы Щоб він сплатив менші податки. А є декілька ну, найбільш часто потріблях інструментів, які допомагають нам ну, ці завдання вирішити. А зазвичай продавець вирішує між використанням наступних інструментів. А інструмент перший продати через іноземну юрисдикцію. Для того ну, наприклад, Кіпр, який має абсолютно пільгу з продажу корпоративних прав, і тому просто не її податком, і не має податку на репатріацію, щоб там далі розподіляти дивіденди. Кіпр не єдина юрисдикція, яка ну, влаштовує в цьому випадку. Ну скажімо так, наступні, які йдуть в ряду, треба дивитися, як нам, у них влаштована пільга з продажу інвестиційних активів. Часто використовують Мальту. Як наступно за привабливості юрисдикцію. Естонію лише коли не будуть розподіляти дивіденди, тому що при розподілі будуть застосовуватися естонський податок на виведений капітал і це 20% а з 25-го року вже 22% не дуже круто. Ну але ті доволі такий ну, нормальний варіант, який. Ну, сразу приходится на думку, когда мы говорим о таких способах структурирования. Ну, не спроста а три крупнейших инвестиционных банка в Украине, Horizon, Concord и Dragon, абсолютное большинство своих проектов, которые они развивают для перепродажи, структурируют именно через эту организацию. Наверное, зачем-то они это делают, и при этом у них не возникает вопросов там, насколько эта юрисдикция репутативна. В любом случае, чтобы вы не выбрали, вам надо учесть два фактора, которые существуют здесь и сейчас в отношении налоговых льгот при продаже бизнеса. Фактор номер один ⁇ это законодательство о продаже корпоративных прав украинских компаний, черпающих большую часть своей стоимости из недвижимости в Украине. В этом случае включается правило, когда покупатель должен зарегистрировать в Украине постоянное представительство и уплатить в украинскую налоговую службу налог, возникающий с прибыли с investment gain продавца. Мы дальше покажем, какие конвенции или какие способы помогают обойти этот, эту беду которая возникла с 2020 года, но сейчас мы ее не можем не игнорировать. И повторюсь, маркер здесь – это бизнес черпает большую часть своей стоимости из недвижимости, находящейся на территории Украины. А Фактор номер два, который мы должны учитывать – это контролируемые иностранные компания. При продаже корпоративных прав возникает инвестиционная прибыль. Инвестиционная прибыль является пассивным доходом. Пассивные доходы могут облагаться, если эта прибыль не распределяется на конечного бенефициара по ставке 18% в НДФЛ плюс 5% военного сбора. А если в стране юрисдикции компания-продавец не образует сабстанс, только достаточное количество персонала, ресурсов, функций основных фондов. Сколько этого сабстанса надо иметь, чтобы к нему не прицепились? Хороший вопрос. Более того, компании, которые создаются проект для подпродажи бизнеса, но очень часто ну, точно этого сабстанса не имеют, там, как ни крути. Работает один номинальный директор, один номинальный секретарь. Хорошо, если еще есть офис 5 квадратных метров. Поэтому нашим налоговикам этого может не хватить, и достаточно частым решением, ну, если мы уже идем ну, в эту ситуацию как бороться с киками, это чисто распределить дивиденды на конечного бенефициара со всей инвестиционной прибыли, заработанной от продажи бизнеса. Тогда хотя бы мы получаем определенность, что это обложится по ставке 9% НДФЛ плюс 5% военного сбора, и нам нужно лишь продобрать юрисдикцию, которая не будет налога на репатриацию при выплате дивидендов, но чтобы мы еще не решали проблему, когда сумма этого налога на репатриацию превышает сумму украинского НДФ. Ну, как я уже сказал, Кипр вполне подходит для этой ситуации. Кипр, Мальта, Великобритания. А возвращаясь к продаже корпоративных прав, черпающих из недвижимости. Мы нащупали два способа, каким образом уменьшить проблему, связанную с этой бедой. Одно, одно решение очень простое и изящное – поставить между продавцом и покупателем физическое лицо резидента Украины, не предпринимателя, ну это а может быть в том числе и собственник бизнеса-продавца. То есть он покупает у своей компании корпоративные права и перепродает конечному покупателю эти корпоративные права со сверхприбыли. Здесь работает фишка, как вы видите, на обучающей налоговой консультации Минфина, что покупатель не является налоговым агентом в отношении даже не так. Это физическое лицо не является налоговым агентом в отношении прибыли, которая генерируется продавцом. Таким образом, правильное решение – это купить на физическое лицо задорого. Ну, например, бизнес Например, корпоративные права их балансовой стоимость 1 миллион, а продавец готов заплатить, покупатель готов заплатить 5. Ну, соответственно, мы в таком случае покупаем на физическое лицо за 5 миллионов и перепродаем на конечного покупателя тоже за 5 миллионов. То есть физическое лицо не является налоговым агентом в отношении Кипра. Но продажа происходит по реальной обычной цене. И у физического лица не возникает капитал gain, инвестиционный прибыль, потому что он купил за 5 миллионов и продал за на конечного покупателя за 5 миллионов. Это самый экономный способ, менее экономный способ, но существующий в жизни еще конвенции, которые э, с Украиной, да, которые устанавливают исключение из таких правил, мы нашли конвенцию с Нидерландами, Где говорится, да, прибыль должна облагаться покупателем. Но, ну, если э, корпоративные права черпают из недвижимости в Украине, но. Этот термин недвижимость не включает имущество, которое используется компанией только при осуществлении промышленной, коммерческой, сельскохозяйственной деятельности или предоставлении профессиональных услуг. Как видите, здесь довольно широкий термин, большой перечень исключений. То есть промышленная, коммерческая, сельскохозяйственная, торговые центры, фабрики, даже агропредприятия сюда войдут. Предоставление профессиональных услуг. Ну, обычно оно и, и так не требует много недвижимости, поэтому вряд ли этот ну, бизнес как таковой будет тестироваться на прохождение этого правила. Что сюда может не войти, но ну, вот мы уже так думали, да? могут не войти торговые центры, да? промышленная, коммерческая, сельскохозяйственная деятельность. Э, торговые центры, именно сдающие в аренду. Есть, компания, которая сдает в аренду определенное имущество, например, торговым центром или кому бы то ни было вот аренда вот в этот ну, вот в эту формулировку промышленная коммерческая и сельскохозяйственная деятельность или предоставление профессиональных услуг может не вписаться вроде и не коммерция но и не профессиональные услуги но даже отели легче объяснить как профессиональные услуги чем ну, компания которая просто сидит на недвижимости и сдает ее аренду Поэтому пределы все-таки и ограничения для применения этого правила у нас имеются. Ну и сама по себе тема, давайте для структурирования бизнеса зайдем в Нидерланды, чтобы его продать, ну, греет не каждого. Это вот такой прямо серьезный сетап, который, ну, наверное, устроит крупных игроков, да, идущих в продажу своего бизнеса, но маловероятно, что он, его потянет малый и средний бизнес. Малому и среднему как раз легче воспользоваться вот, вот этой фишкой, которая вы видите на экране от Министерства финансов Украины. Есть ли еще способы продать бизнес и не переплатить налоги, кроме как идти в иностранные юрисдикции? Способы эти есть, и традиционно они сводятся к двум вещам. Да? Поискать какой-то другой низконалоговый субъект. И наиболее частым здесь инструментом является Украинский инвестиционный фонд. Ну, попросту, который покупает недорого корпоративные права у собственника. Ну, собственник его учреждает, естественно, да? Он покупает у предыдущего собственника корпоративные права и перепродает их дорого. После этого распределяет дивиденды на конечного бенефициара, ну, облагает их э, конечный бенефициар по ставке 9% плюс 5%, ну, там, 14% по а неплохой вариант. Опять же, в связи с тем, что, конечно, ну, то есть, э, собственником инвестиционного фонда может быть и иностранная компания, ну и, соответственно, распределение дивидендов, сейчас начинается валютное наше законодательство, позволяет со стороны иностранных компаний, которые уже перераспределяют их на конечного собственника. А что нужно учесть? Нужно учесть правила сквозных дивидендов. Если конечный бенефициар украинец, а между ним и инвестиционным фондом находится иностранный холдинг, то действующее законодательство требует от украинской компании, ну, точнее от собственника украинской компании, признать распределение дивидендов и обложить их налогами в периоде, когда дивиденды распределились от инвестиционного фонда на иностранный фонд. То есть в итоге возникают такие ну, налоги в связи с таким выводом денег немножко больше, нежели ситуации, когда физическое лицо, конечный бенефициар, владеет инвестиционным фондом самостоятельно. А а именно налог на репатриацию по конвенции между Украиной и иностранной компанией, НДФЛ поставки 9% и военный сбор по ставке 5%. И это, повторюсь, при условии, что эти деньги, они там ну, в итоге находят конечного бенефициара, то есть не застревают при, на, на холдинге для реинвестиций, иначе мы должны ну, еще раз дополнительно протестировать подсчеты, чтобы ну, не получилось, что их выходит еще больше вследствие наличия нераспределенной прибыли. По идее, это не должно, но, тем не менее, некоторые риски, связанные с несовпадением периодов, в данной ситуации возникнут. Так. И, наконец, самый, наверное, простой способ такой ну, дешево и сердито попробовать продать, не прибегая к иностранным компаниям. Ну, что может быть дорогим удовольствием, и тем более инвестиционным фондом, который на моменте может быть еще дороже, это попытаться воспользоваться взносом в капитал. Что я имею в виду? Допустим, у украинского собственника есть корпоративные права компании, которые он готов продать, а покупатель после всех дедилов и торгов, переторгов готов купить. А, ну, если продавать в лоб, там, ну, ну, номинальная стоимость, вы же понимаете, бывает невелика, а, покупец, а покупатель нашелся там на 5-10 миллионов или сколько то Если продавать их клуб, это налог на доходы физических лиц 18% и НДФЛ, и военный сбор 5, того 23. С инвестиционной прибыли, разница между продажной ценой и балансовой, которая может вообще почти равняться продажной цене. Чтобы как-то уменьшить возникающие здесь потери, мы иногда советуем, что Сделайте украинский холдинг, внесите в него очень дорого за 5 миллионов корпоративные права компании, которые вы хотите продавать, и пусть он перепродаст эти корпоративные права за те же 5 миллионов. Что здесь возникает? Взнос капитал от физического лица в этот холдинг корпоративными правами не облагается ни НДФЛ, ни военным сбором. А перепродажа холдингом корпоративные права идет по стоимости балансовой. По которой эти корпоративные права были внесены в его капитал. Ну, то есть получается, 5 минус 5 равно 0. Нет базы налогообложения прибыли. Ну и, конечно, НДС, потому что корпоративные права НДС не облагаются. И дальше холдинг распределяет дивиденды на собственника физическое лицо, они облагаются поставки, принятой для дивидендов. Ну, если холдинг плательщик э -э -э -э, налога на прибыль на общих основаниях, что реалистично для данной модели, 5% в НДФЛ и 5% военный сбор. Беда, которая здесь может быть, если холдинг продает по балансовой стоимости, у него может не нарисоваться прибыль. И тогда нужно вдаваться для каких-то других моделей структурирования, например, выкуп долей. И здесь тоже не безнадежно, потому что взнос составил 5 миллионов. Поэтому выкуп, например, своих долей на 4 миллиона ну, тоже приведет к ситуации, когда у физического лица собственника холдинга есть инвест расходы, и возвращаемая сумма может столкнуться вообще в ноль. Ну, то есть из 5 миллионов корпоративных прав выкупили 4 за цену 4 миллиона. Ну, 4 миллиона минус 4 равно 0. То есть это такой ну, небезнадежный вариант, когда мы в результате получаем Меньшую нагрузку налогообложения, просто используя такой обычный инструмент, как украинская компания общество с ограниченной ответственностью. В принципе, это ну, основные модели, моменты, которые я хотел ну, подчеркнуть да, с точки зрения проведения налогового дела и налогового планирования структурирования сделки. Я вас благодарю за внимание и терпение. Пока я бегал и искал место, где не очень шумно. Если у вас есть вопросы, пожалуйста, пишите их в чатик. У меня высох экран. И я даже могу им двигать. Если вопросов нет, тогда я вас попрошу написать 11. Кому интересует структурирование бизнеса под будущую продажу, и мы будем знать, что к вам нужно обратиться, ну, соответственно, побеседовать, чем мы вам можем быть полезно. 11. Структурирование бизнеса под будущее продажи. Спасибо вам за внимание.